Здорово всім, з вами PlayJ, мене звуть Антон. А ось по ту сторону камери стоїть Артем. І сьогодні ми з вами знаходимось на виставці електроніки cee 2019 у Києві. Тут можна знайти електроніку на будь-який смак від невеличких прасок до суперкомп'ютерних гаджетів, vr шоломів та навіть електрокарів BMW. Зараз ми знаходимося з вами на стенді Acer, що запросили нас для того, щоб виступити ось на цій невеличкій сцені. Можливо, наприкінці цього відео ви. Побачити этот выступ, але это не точно. Поехали! Сейчас будем зло. Мы находимся на стенде Acer, и рядом со мной находится представитель компании Сергей Шульга. Привет! Расскажи, пожалуйста, что сегодня вы привезли на выставку CEE 2019? Привезли много интересного. Здесь три такие самые основные новинки. Первое, это, конечно же, Swift 7. Наш самый компактный, самый тонкий и один из самых легких ноутбуков на данный момент. Это 14-дюймовый ноутбук, но в 12-дюймовом корпусе. То есть у него полностью безрамочный экран, у которого 92% экрана занимает площадь вот сама матрица. Core i7 процессор, толщина 9 мм и вес 890 грамм. То есть он просто невесомый, вот как, как листок. То реально, я только хотел сказать, что он как Ну, трошечки важный, но так, действительно, очень еще интересно, конечно же, модель это Aspire 7. Это первый в Украине, наверное, вот ноутбук, который построен на базе процессора Intel с графикой Vega. То есть это тот один уникальный процессор, в котором соединены как бы процессорная часть Intel а и видеокарта от AMD. Очень прикольная модель. И, конечно же, это Swift 5. Swift 5 у нас есть в 14 15 дюймовых конфигурациях. Это самые легкие ноутбуки в своем классе. Один из них весит 970 грамм, другой 990 грамм. Оба с безрамочными экранами оба с магниевым корпусом и с кучей портов. То есть это настоящие рабочие обычные ноутбуки, просто настолько легкие, что когда вы э, идете куда-то на работу, вам постоянно кажется, что вы забыли ноутбук дома, потому что он невесом. Ну, это для бизнесовых речей, так, для людей, которые в основном работают. Но еще я знаю, что вы привезли что-то геймерское. Скажи, пожалуйста, что самое интересное из геймерских ноутбуков или просто гаджетов у вас зараз стоит ось за этой стенкой? Из геймерского я бы выделил два момента. Первый, это, конечно же, наш трон. Это огромное игровое кресло, которое представляет себе кресло, компьютер, аксессуары, три монитора, даже коврик в комплекте. Это вот целый набор для геймера. Я надеюсь, что мы сегодня сможем потестить его Да, я думаю, придется отстоять очередь полчасика-час, но сможете. Музло прикольне, так. Да. Ми були вимушені змінити місце своєї дислокації, тому що там грає чудова, але гучна музика, і тепер ми тут. Ще раз про геймерські гаджети. Тепер ми перейшли на іншу сторону стіни. что мы тут можем увидеть найцикавише на сегодняшний день? Самое интересное, это Triton 900, наверное, потому что это такой концептуально новый тип ноутбука. Это первый игровой ноутбук трансформер. То есть его экран может складываться как у планшета, образно говоря. Или, если у вас вам такой режим не нужен, то он просто ставится ближе к вашему лицу. Клавиатура механическая сдвинута ближе к человеку. Соответственно, намного глубже мы считаем, что погружение, потому что вы ближе находитесь к экрану, при этом экран бывает только 4К. Соответственно, очень детально, очень все интересно смотрится. Начинка, естественно, 2080, Core i7, топовая, то есть все топовое, что только может быть, в него устанавливается. Есть еще его младший брат, это Triton 500, уже такая Можем сказать, что массовая модель, потому что он бывает в конфигурациях даже с 2060, по проще видеокарты. Но при этом вся та же остальная начинка, корпус не трансформер, но более разумная цена, можно так сказать, от 60 тысяч гривен. И, конечно же, это дрон, про который я говорил, уникальное кресло для геймера в котором есть все. Это и мониторы, и ПК, собственно, Орион 9000, который с ним в комплекте идет. Только хотел спросить, как и залезу там стоит? Да, сейчас уже будут обновлены конфигурации. Это Орион 9000, там Core i9, система водяного охлаждения, 32 гигабайта оперативной памяти, две видеокарты 2080, там полутора блок питания, собственно, все по максимуму, что только может быть. И корпус на колесиках. Это как бы да, дополнение. Главное, смотреть, чтобы он не уехал никуда, но я вижу, там люди стоят, контролируют это дело. На самом деле, я понимаю, совсем недавно, так бы говорить, у вас появились мониторы. До этого мы в Украину поставляли довольно ограниченный ассортимент. С прошлого года мы намного расширили ассортимент. Если раньше мониторы у нас были, по сути, Acer и Predator, да, и все. То есть сейчас уже у нас есть отдельная линейка мониторов Nitro. Если в прошлом году это было две модели, в этом году это уже 10 моделей, и к концу года это будут 20 моделей. Это абсолютно разные мониторы. Это VA, это IPS, это 144 Гц, это 240 Гц. Время отклика даже до 0,03 миллисекунды доходит. То есть мы будем покрывать все. И на данный момент одна из самых продаваемых наших моделей – это 24-дюймовый монитор серии Nitro, который 75 Гц и стоит всего чуть больше 4000 гривен. То есть цена очень разумная за игровой дизайн, за хорошую матрицу, за высшее время отклика, собственно, чем у всех остальных мониторов. То есть модель крутая. И, конечно же, также уделяем внимание серии Predator. Здесь у нас представлен сегодня X27. Это на данный момент самый дорогой и самый навороченный монитор в Украине который продается. То есть это не просто образец, он реально можно взять его и купить. И с начала года мы уже, если честно, и продали несколько. Я думал, что динамика будет меньше, даже я как бы был скептичен, но на удивление очень-очень хорошо они идут. Это бескомпромиссный монитор. То есть 4К, 144 Гц, HDR 1000 стандарт. То есть у него Quantum Dot матрица, 384 точки подсветки. То есть вот все, что только могли придумать в мониторах, в нем есть. Что можно чекать и этого года в Украине такого еще еще не заявлялось? Что будет такая что а, Ну, во-первых, это будет новая серия продуктов, которую мы скоро представим. А, я думаю, что также мы будем расширять ассортимент мониторов серии Pro Designer, То есть у нас есть мониторы чисто под дизайнеров заточенные, откалиброванные, супер, как бы откалиброванные с классными матрицами. А будем расширять также бизнес серии потому что вот эти все с пивотами, то есть которые крутятся, а, которые комфортные для по всей дневной работы. А, возможно, к концу года появятся тоже хромбуки. Кто его знает? То есть хромбуки вот – такое интересное направление для обучения, для школы, для школьников. Мы тоже очень плотно работаем в этом направлении. У нас сейчас есть просто ноутбуки для школьников противоударные, которые можно заливать водой. Тоже есть один на стенде, можно подойти посмотреть. Позаливать можно? Ну, а если аккуратно, да. И, возможно, мы расширим этот ассортимент тоже к концу года. Хромбуки, ты говоришь, вон они все больше и больше на них попыт является и спрос есть, по крайней мере, интерес есть. И самое главное, мы номер один в мире по продажам хромбуков. 30 или 35 процентов всех хромбуков в мире это Acer. Поэтому просто такой неоткрытый сегмент, который во всех остальных странах у нас, мы везде номер один, он очень динамичен. И как бы огромный ассортимент у нас более 20 моделей. Если раньше хромбук это был как нетбук, да, какая-то там дешевый кусочек пластика за 100 долларов, то сейчас хромбуки уже бывают полностью металлические с 4К экранами, с 4 на 3 экранами. То есть они сдвигаются. более дорогой сегмент, і людям це дійсно интересно. Поэтому будемо прощупувати його. Думаю, теж чудово, і мабуть, останнє питання саме про сьогоднішню виставку. Скажи, будь ласка, чи задоволений ти саме тим попитом, саме цим тією увагою аудиторії, яка зараз ходить навколо вашого стенду? Могу сказать, что да, потому что мы вложили много сил в приготовление этого стенда. Мы не старались просто поставить два стола да и поставить там ноутбуки с видео. Мы сделали много игровых зон. Мы стараемся то, чтобы люди а, пощупали наши продукты, потому что редко где можно увидеть всю нашу игровую линейку а в ритейловых магазинах тоже такие продукты почти не представлены. Топовые мониторы, трон. Тому ми приложили дуже багато усилій і все для людей. Добре, дякую тобі. Дякую, Сергій, за те, що витратив на нас час для того, щоб розказати про ваш центр, розказати про ваші новинки. Дуже приємно. А також дякую, що запросили мене сьогодні як гостя на ваш стенд. Дякую, гарного дня. Це невеличка спільнота людей, які зібрались і на на Фантазійські почали розробляти цей сайт. Для вас той контент, який ми робимо. Я вважаю, що зараз відбувається максимальна синергія між фільмами та іграми. Бачу, що нещодавно зовсім з'явилася українська повна локалізація гриву, як текстова, так і аудіо. Це велике досягнення, я вважаю, і дуже великий респект саме компанії Моредієць за те, що вони це зробили. На останній півроку ми спілкувалися з дуже великою кількістю митців людей, які роблять. Величезну роботу для геймінг-індустрії, для комікс індустрії. А... Великий, великий респект від мене та нашої редакції саме по українським Дякую за питання, чудове запитання, чи є майбутнє у маленьких або нових стороні розробників в Україні, так? І на цьому. Все, ми находилися по виставці, наспілкувались з великою кількістю людей та брендів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Якщо не сподобалось, ставте не вподобайку. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, та покажіть це відео або будь-яке інше відео своїм друзям чи родичам. Тому що чим більше людей дивиться наші відео, тим більше шансів, що ми будемо знімати ще. Вам не складно, а нам приємно. Дякуємо вам за підтримку і гарного вам дня, папа. -па.